На улице зима, и так как не очень хочется жарить шашлык на морозе, я решил сделать шашлык прямо в этом камине. Я уже это делал неоднократно, так что скажу вам, очень все довольно-таки неплохо получается. Главное, чтобы было побольше углей. Немного позже покажу вам, какой шашлык получается в этом камине. Интересно. Ну, костер греет, красиво горит. Балдеж.